Синклей, мы поздравляем тебя с первым голом, забитым за Киевское Динамо. Собственно, какие впечатления? А, Я счастлив, да, забить этот гол, но в первую очередь хочу сказать спасибо всем моим партнерам. Они сделали большую работу для того, чтобы появился этот момент. И они всегда меня поддерживали. То есть сейчас тоже хочу всех их поблагодарить. Это результат тренировок или все-таки это твоя сильная сторона, которую ты вот сегодня использовал на фоне усталости? не только то есть, штрафные, мы тренируем после тренировки, мы много работаем над окончанием атак, поэтому бьем поворотом с разных позиций, с места, и с лета. И появилась возможность сегодня с моей левой ноги, поэтому пробил. Я думаю, это то есть взгляд всей команды, мы очень много тренируемся, очень много нам тренера дают и требуют. То есть и это мы стараемся выполнять в играх. Не все пока получается, это только вторая игра. Но мы каждый стараемся от нас делать то, что от нас просит объективы. Главный тренер сказал, что ты вернулся на свою родную позицию. А, хотя для тебя не составляет труда играть и выше в полузащите. Ну Я приехал в Динамо Киев как левый защитник, но также есть у меня и качество в атаке. Поэтому где тренерский штаб будет нуждаться в моей помощи, я на любой позиции дам максимум от себя. Я буду дать мое Мы мы сильные. Все сейчас находятся на сборах, как команда соперника, так и мы, но мы думаем о своем, о своей работе, поэтому мы выходим, каждый делаем свое, стараемся каждому матче дать лучшее от себя. Понятно, что есть какие-то детали, над которыми надо еще работать, но от матча к матчу будем работать и не думать о соперниках, нам надо думать о нашей работе.